Вот сегодня 11 октября, утром. Ветер прохладный, холодный. Вот, снежок, видимо, мелкий был. Вот снег маленький. И вот дождь сейчас идет. Погода такая прохладная, небо затянутое, прям градусов у нас сейчас нулевая температура, ну, -1 получается влажность. Вот, изморозь, сырость, вот, голые деревья. Вон береза даже у нас есть. Вот она, маленькая береза, еще листья все не упали еще. Вот. А что, погода испортилась. Все, уже зима приходит. Осень уже будет уходить. Ну и зима будет на подходе уже. Вот. Вот крыша наполовину тоже инеем покрылась там. Такие дела. Вот. Так, идем во двор.